Бессмертник, у далекой реки, где живут и колдуют шаманы, берега высоки и прозрачны ночные туманы. Высоки берега над водою, обрывы крутые, и темнеет тайга со времен Ермака и Батыя. Со времен Ермака молчаливы степные курганы, молчалива река, где звенят бубенцами шаманы, и другие живут. Но другие попали случайно, и они не поймут величавую древнюю тайну, тайну старой тайги, где ночные опасные засады не отыщут враги драгоценные русские клады. Первый клад Иртыша, что лежит в волны темные канов, боевая душа Ермака, победителя ханов, охраняет тайга клад второй, молодую Россию, и пугает врага мрачным шумом лесная стихия. Реки, степи, леса, сколько воздуха, солнца и шире, и звенят голоса старой песни о русской Сибири. И казак удалой из безвестной сибирской станицы рисковал головой, охраняя родные границы. Жили мы на Оби. Так рассказывал дедушка внуку, ты свой край полюби за красу, за отвагу, за муку. Там бессмертник цветет, там шаманы звенят бубенцами. Все чужое умрет, все родное останется с нами. Поэтесса Марианна Колосова, 1933 год.